Я приберу, не переживай. Я пока никто не собирает. А? Нет, не надо. Я все, что это будет проще. Секунду, пока мы дома. Привет! Мы сейчас в доме, настоящем поморском доме в деревне Койда. Ждем, когда катер отвезет нас на остров, и мы продолжим нашу экспедицию в другом месте. А пока я предлагаю пообщаться с нашими гостями экспедиции, полноценными участниками, даже лучше сказать. Это Мария и Игорь. И сразу рассказывайте, ребята, привет! Какая цель ваша в экспедиции и какие хотите получить результаты? Слушай, цель-то простая, картошку почистить, мороженое поесть. Ну это святая цель у всех у нас, да. На самом деле, что я хотела сказать, что путешествуем мы каждый год путешествуем на север нашей страны и хотим показать людям, насколько это одновременно суровый и хрупкий край, и это высокие слова, что его нужно беречь, но когда ты здесь оказываешься, это такой искренний регион, и здесь такая красота, и встречая даже в самых отдаленных местах, куда мы идем, эффект присутствия человека на планете, мы, конечно, расстраиваемся, но надеюсь, что что-то еще все-таки можно изменить. В этот раз я представляю проект Travel Russia. Это блогерский проект, он объединяет ребят со всей страны. Мы путешествуем по стране и рассказываем людям, насколько это уникально и как с разных сторон можно ее увидеть. Вот так. Спасибо. Ну, надо сказать, что ребята из Новороссийска, то есть они с Черного моря прилетели. С черного на белое. Да, С черного на белое, да. Это, конечно, сильно. Это сильно, да. Мы в купальнике в самолете сняли, надели шубки. Вот здесь. Да. Ну хорошо, Маша, а Игорь, вот твоя цель какая? Игорь. Стоп. Слушай, правда, я Подожди, ну сейчас картошку почищу. Пока мы сейчас тебя разговорим. Пока Игорь чистит картошку, я хотела сказать, что он виндсерфер и очень любит моря и океаны. Это ведь так? Это так. Это да. так. Я мечтаю побывать на всех, покататься на всех морях мира, вот, в том числе и на белом, конечно же, это очень интересно. Когда-нибудь это случится обязательно. И я заметил, что здесь очень ветрено, потому что мы вот сейчас не смогли попасть на остров, ждем, когда стихнет ветер, как это ни странно звучит. Это для виндсерфера. Да. Но на данный момент он немножко нам мешает, поэтому мы чистим картошку. Собираем морожку. Ждем пока Ждем погоду, да. Приятно проводим время. Вот сегодня радиолу, или как она называется, запустили. Колорит, да. Колорит, да. Ну как вообще первые впечатления от севера, от того, что вы здесь увидели, от поморского быта, может быть? Потрясающе, всегда хочется возвращаться вновь и вновь. Я рассказываю все время историю, мне кажется, почему я стала так часто бывать именно в этом регионе. В первую мою поездку в Мурманскую область мы гадали на козулях, то есть нам дали такую... Да, на козулях. Да, это наш поморский пряник. Пряник, да, дали мешочек. Я видела. Я из мешочка достала оленя. Олень — это предводитель стаи. После этого мне еще подарили магнитиков. Магнитиков было больше 10. И вот эти все 10 магнитиков козуля приехали ко мне домой. Этот олень стоит прямо вот как символ вот в центре дома. И все магнитики на холодильнике. Поэтому каждый год я отрабатываю каждый магнитик, беру новый и езжу снова и снова. Ага. То есть были на северах, были в Мурманске. В Мурманске, да, на Кольском, на Рыбачьем были. Да. Ну теперь вот настал черед Архангельской области. Вообще, Архангельская область потрясающая, нам очень нравится. Да. Да? Да. Север очень покорил меня, особенно никак не могу привыкнуть, то что у меня есть впечатление, как будто остановилось время. Люди такие неспешные, закат бесконечный, ты спешишь сфотографировать что-то, потом понимаешь, что у тебя есть еще очень много времени.
Такие же чаепития у нас. Да, знаменитые. Да, это на самом деле очень здорово, когда ты никуда не спешишь и все успеваешь. Игорь, но, да, может быть, ты нам расскажешь, что это не первый твой такой экологический проект. Я знаю, что на многих морях мира ты принимал участие в экспедициях, так? Ну, мы стараемся вообще такой образ жизни вести, что не оставлять после себя какой-то вред природе, след. То есть по принципу убрать за собой и немножко больше вокруг. И это получается и очень комфортно. То есть я знаю, что было Азовское море, экологические проекты, было Черное море, ты принимал участие. Атлантику чистили? Чистили, да. Это на чемпионате мира. На чемпионате мира в Марокко мы под флагом Трэш Хира убирали океанское побережье. Пару лет убирали, да. Ну да, несколько лет подряд, пока мы участвовали. Да. И очень интересно, что вот мы убирали несколько лет подряд, и в Марокко эта тема поднималась. На следующий год мы приезжаем, а король запретил использование пластиковых пакетов. Это было вообще очень круто. Конечно, не только из-за нас. У них очень радикально, и как-то мы все ждем, когда у нас примут какой-то закон годами, да, а там просто король. Сказал, все, пакетов нет, и пакетов нет. Запрещено. Ты приезжаешь, и не на рынке тебе говорят, нет, извините, пакетов нет. Да, все. Они действительно боятся эти пакеты использовать. Ну да, И стало моментально чище. Буквально Конечно, прошло месяц-два, и сразу очистились пляжи, очистились улицы. То есть не несет ветром вот эти мусорные пакеты. Ну да, просто нет. Помимо того, что, как сейчас, да, заставили всех носить маски, и не столько эффективность этой маски, сколько человек постоянно про это помнит, и помнит о том, что нужно быть аккуратным. И тут, если ты все время сталкиваешься с этим правилом, что нет пакета, ты все время вспоминаешь, а почему нельзя, да, и это неудобство, оно в твоей жизни вызывает мысли и вообще осмысление своего быта, и помимо там пакетов начинает человек отказываться от всего. Так, это старт любого экологиста. То есть мы каждый вот в движении в нашем, если начинали, то начиналась какая-то одна привычка, там узнаешь дальше информацию, хватаешься за голову и думаешь, боже мой, сколько всего, и потихонечку приходишь к экологичному образу жизни. Это, конечно, очень классно, что есть король, который может стукнуть кулаком по столу и сказать, все, пакетом бой. Присутствует, конечно, разница менталитетов. Азия, Восток, Запад. То есть вот, мы очень часто уезжаем во Вьетнам, в Азию. И Южно-Китайское море, оно, конечно, очень загрязнено. То есть то, что мы видим здесь, это у нас еще ничего нет. Ничего нет, да. У них, к сожалению, они пока еще считают, что это как свалка, они выбрасывают все подряд в море, и море течением ветром уносит, они считают, что это нормально, но оно приносит это все на другой берег, и там происходит просто катастрофа. И мы проводим тренировки зимние на Вьетнамском острове маленьком, вот, похож чем-то на Моржовец, тоже очень труднодоступный, маленький, ветреный. И пляжи, которые на самом деле они там являются как пляжи Баунти, очень красивые, они полностью засыпаны мусором. На самом деле, если их убирать периодически, они становятся опять такими же красивыми. Мусор принесенный в большинстве своем. То есть там это никто не живет, Нет, не люди живут, выбрасывают, выбрасывают, но это Индонезия. То есть это все другие страны выкидывают, и им все приносят там пластик, вот, в основном пластик, то есть бытовых отходов нет. Ну вот по сути мы сейчас на Моржовец как раз едем, потому что Моржовец находится в горле Белого моря, и все, что с побережья Белого моря, все города, там у нас Архангельск, Онега, Северодвинск, другие, все выносят туда, в океан, и это все идет мимо Моржовца, потому что он вот как такой страж выходит уже в Баренцево море. И поэтому мы как раз стремимся попасть туда, но вот если что, сейчас на побережье будем по течениям смотреть, как идут, или может быть возьмем пробу с материка, пока нет погоды, а потом надеемся попасть все-таки на Моржовец и провести вот этот анализ, который мы хотим сделать, пробы воды и исследовать их на микропластик и так далее.
И вот интересно на этом острове, то есть местные собирают бутылки PET, потому что их можно сдать. То есть бабушки прямо со старинными туисками тоже ходят и в любой шторм собирают. А все остальное, это очень много пенопласта, это куски резины, из которых делают сланцы, это все лежит. И у нас есть фотография, я стою на прекрасном берегу, белый песок, пальмы, я такая вся красивая, и камера уходит вниз, я стою по колено в мусоре. Ну, то есть И настолько. настолько грязно. И мы в один день, ну, уже просто не было сил терпеть, и ближайший пляж, вот прямо на котором мы живем, мы вдвоем вышли, стали собирать мусор Ну, на Новый год. на Новый год. Вышли. Перед Новым годом мы как бы стали, там, собрали 3 мешка, на свой байк погрузили, Игорь сфотографировал и написал пост на вьетнамском языке. Так, просто в переводчике, Ну, переводчике, не да. какой-то Да. там, не супер громкий, просто запостили в сторис. Да. И кто-то из да. местных увидел, перепостил, и пошла цепная реакция. И мы когда потом смотрели, у нас там 500 репостов. 500 репостов, и все люди. Причем, вот что хочу отметить, молодежь. Молодежь, конечно, Ну да, они да, конечно. понимают, что им дальше жить здесь, на этом острове, на этой планете. Да. Вот, они очень прогрессивны в этом плане. Я Ну, тебе как и у посмотрите, вас здесь. посмотрите, то есть, ну, приехали белые люди к нам приехали и убирают нашу землю. Ну, как мы до такого сами могли дойти? И все, то есть мы не стали там какие-то движения наводить особо. Мы написали, специальные. мы встречаемся на этом пляже в следующее воскресенье, там, в 8 утра, чтобы не жарко было. Сначала пришло там 5 человек, вот семья, рядом с которой мы живем. Мы это тоже все сфотографировали, выложили в интернет и написали следующий сбор, ну, тоже через неделю. Через 2 недели выяснилось, что там уже вышла на берег армия, Да. а это военный остров. Закрытие тоже. То да. есть несколько гарнизонов вышли на берег убирать. Вышли местные пляж. жители, Приехало выехали телевидение. трактора, и люди нам присылают фотографии, смотрите, мы убрали там вот Ну, здесь, там вообще. Про просто. русских Это ваша идея была. Да, человек да. забыли Это вообще классно. полностью, и они уже просто подхватили это движение. И мы такие, у ну них- как бы отстранились, сказали, это то, что было нужно, что... Ну, как бы, нужно да. запустить Да. иногда Да. этот процесс, конечно. Причем мы стремились к тому, что сделать просто как еженедельную, хотя бы раз в неделю выходить, тратить час-полтора. А назвали «Зеленая Времени. суббота». То есть Зелёная, они сами да. назвали «Зеленая суббота». Неплохое название, И кстати. все, и для по проекта. субботам вот Да, они да. до сих пор выходят, они даже да. не помнят, откуда это все началось, но они выходят, Да, да, им это да. нравится, они очищают пляж, потом приходят туда купаться и думают, как же здорово все-таки. Ну, то есть это ведь мусор им прибивает, то есть это даже не всегда их, Да. их Да, ну, то есть, последствия. да, да. рыбаки выкидывают. Ну, да. Но самое главное, конечно, это переработка потом мусора. То есть собрать его это одно. А куда они там есть? Ну, заводы? Частично его вывозят. Да. Вот тот пластик, который можно переработать, который более-менее ценный, его вывозят лодками на материк. Но то, что не ценят, ну как, то есть, На свалку. его отвозят на свалку, что-то сжигают, что-то это. Это, конечно, самое печальное, потому что если была бы какая-то система, которая могла бы перерабатывать, то это было бы здорово. Ну, на острове это достаточно сложно сделать. Да. Но в противовес этому Запад более в этом плане Ну, конечно. продвинут, то есть они уже, конечно же, Азию опередили на несколько лет, на несколько десятков лет. И вот сейчас я работаю в компании Trade Logistic Company, она представляет шведскую компанию Trelleborg. Это серьезный производитель портового оборудования, они очень серьезно задумываются о последствиях. И, ну, вот, к примеру, те, которые мне больше всего запомнились, это то, что они, у них есть даже программа, у нас есть эта программа, Да. сказать. Blue Dimension. Это означает, смысл в том, что те действия, которые мы наносим, произведя какого-то оборудования, мы этой программой компенсируем. То есть, если мы производим, там, скажем, какие-то полимерные изделия, да, без них никуда в нашем мире, то они должны быть очень высокого качества и должны служить очень долго, чтобы их меньше выкидывать, меньше утилизировать. К примеру, полимерные трубы, которые срок службы 1000 лет. То есть, установив эти трубы, можно забыть на 1000 лет, Что их нужно поменять. что их нужно или, да, менять, да, или они там потекут. утилизировать. Слушай, а еще же интересно, вот это пятно мусорное собирает, Да. тоже вы сделали что-то там такое. Да, тоже одна из глобальных проблем – это большое тихоокеанское пластиковое пятно. Ну, конечно, да. Да, и компания Trelleborg поддерживает этот проект. Они выделили огромные
кранцы, да, как называются, отбойные устройства, которые обычно используются для швартовки судов. Вот, но в данном случае они работают как поплавки вот этой гигантской системы. Система представляет собой такая U-образная конструкция, в которую течением, ветровым течением набивается мусор. То есть это как имитирует береговую черту искусственную посредине океана. Она дрейфует с помощью водяных якорей, она остается на месте. А течение, ветровое течение нагоняет туда этот мусор. А кранцы как бы закрывают, получается? Кранцы создают плавучесть для всей этой конструкции. И раз в месяц приходит судно, выгребает из этой, можно сказать, мусорной ямы весь этот пластик и увозит на берег. С этим пластиком, что дальше делают? Они из него изготавливают какие-то разные изделия, которые будут тоже очень долго служить. Ну, то есть та же компания? Нет, это вообще идея голландского энтузиаста. 10 лет назад он выиграл грант какой-то маленький, и у него была идея, да, заняться очисткой вот этого большого Кто-то пятна. некачественно почистил одну верхнюю защищайте. Так, эту фразу сейчас тогда давайте заново скажем, а то это будет... Вверх стал, как ты закрыл. Вот эта идея принадлежит голландскому ученому, называется The Ocean Cleanup. И сейчас, по-моему, на сегодняшний день уже 9-я версия, если я не ошибаюсь, конечно. И сейчас речь уже идет не то, чтобы собрать пластик, но и предотвратить вообще попадание пластика в сам океан. То есть будет стоять на каждой реке, по программе этой, ловушки, которые не будут давать возможности из рек попасть пластику в океан. То есть, чтобы потом его не собирать. Да, то есть гораздо да, легче да, просто да, предотвратить попадание. Вот. Опять же, ученый молодой. Ну, надо сказать, что в целом вообще молодежь очень озабочена этой проблемой, и мы мировые тренды видим, что практически сейчас молодое активное сообщество, активных ребят, они все в курсе экологических проблем, и они очень многие видят, что переходят на экопривычки, даже не будучи там членами движения, не будучи там экоактивистами или еще кем-нибудь, да, и в экологической тематике. Просто ребята, студенты, которые живут, они знают там цели устойчивого развития ООН, они очень много общаются, на это, конечно, сказывается открытость общения нового поколения, то есть открытость в интернете, и что они могут смотреть и видеть все, что происходит в мире, актуальные тренды, и видеть весь этот кошмар. Потому что, конечно, чуть более старшее поколение, у них уровень поступаемой информации, конечно, был другой. И мы часто сталкиваемся с непониманием. То есть люди от там, 45-50 лет, это там, возраст наших родителей, чаще всего, к сожалению, не готовы разговаривать о том, чтобы как-то поменять свою жизнь. А вот молодежь, да, и наши проекты в том числе направлены, конечно, в первую очередь мы работаем с молодежью, со школьниками, чтобы их научить. И спасибо огромное, что нас пригласили, очень интересно. Да, надеюсь, мы обменяемся опытом, что-то сделаем. Да, еще, это очень здорово, когда ты совмещаешь свое хобби, свою работу с какими-то полезными инициативами. Мне кажется, это больше смысла вообще в жизни и интереснее проводить время, потому что одно дело просто съездить там, не знаю, куда-нибудь во Вьетнам отдохнуть, другое дело запустить целый экологический проект, когда вся страна, ой, не вся, весь остров, все военные, потом вдруг начинают каждую субботу выходить и прибирать мусор. Это, думаешь, вот я не зря живу, вообще классно попутешествовала, что еще такой процесс запустил. Хотела рассказать, ну вот как инициативы подхватываются, что потихонечку, маленькими шагами все равно общество меняется. И если мы раньше проводили субботники, даже в Архангельской области, мы проводили там какие-то инициативные ребята вышли, потом придумывают, куда эти мусорные пакеты распихать, потому что не знают, куда их деть. Сейчас у нас идет проект по всей области, каждые выходные у нас каждое муниципальное образование выходит на субботник, и вместе с администрацией района они проводят субботник и вывозят мусор на официальные полигоны, где могут, едет в переработку в вторсырье. Это самое главное, мне кажется, еще. Конечно, и люди идут на это, и вот сейчас
вот еще рано подводить итоги проекта, но уже вся область вышла, и там 1000 волонтеров, это очень А я видела, у вас же на хорошо. сайте карта есть, где отмечается Да, чистый уже регион. У нас уже прошло, там 100 субботников точно прошло, и будет больше. То есть пока идет сезон, в Архангельске это сезонная история, мы не можем круглогодично выходить набирать мусор, потому что его заваливает снегом в ноябре. Да, поэтому вот пока сезон, мы будем А если кто-то вот сейчас смотрит этот видеоролик, и ему хочется что-то сделать и присоединиться к вам в Архангельской области, что нужно делать? Ну, нужно зайти на сайт чистыйрегион29.рф, посмотреть, да, как наши контакты, как это происходит. И в группе нашего движения, конечно, «Чистый север, чистая страна». И надо заходить, подписываться, писать нам, мы всегда всем Может, там в отвечаем. описании будет? Да, Да, будет конечно. в И описании. и ссылочка такая. Ссылочка Пошла пошла. ссылочка. Да, зайти, написать в группу сообщение, потому что я часто сталкиваюсь с тем, что ребята хотят, но чаще всего субботники заканчиваются тем, что мусор стоит потом в мешках годами, и его никто не вывозит, потому что активисты, которые вышли убрать мусор, не озаботились вопросом, куда его деть. Да. К сожалению, это очень часто. И мы, когда это видим, мы стараемся решить, потому что мы знаем администрации районов, мы знаем, кого попросить, но это тоже не всегда просто, но стараемся. Возможно. Это всегда возможно, и если это делать заранее, то это всегда можно сделать. Вот Альберт к нам вернулся. У нас есть проект «Экопатруль». Ребята тоже проводят субботники, но каждый субботник можно провести по-разному, по-особенному. И вот, может быть, пару слов расскажешь про наш проект «Экопатруль» нашим гостям. Да, и мы Наташу кинем картошкой. Наташа, у нас еще одна картошечка тут осталась. Она последняя? Да. Заберешь как? Ну, суть проекта нашего «Экопатруль» заключается в том, что мы выезжаем в труднодоступные места, собираем там мусор и используем при этом внедорожную технику. Это квадроциклы и друзей, товарищей на мотоциклах приглашаем. Теперь у нас еще есть в арсенале багги. Вот. И плюс в том, что обычные субботники уже людям, в принципе, как иногда подприелись, а здесь это такая небольшая, так скажем, замануха для молодежи, у которых есть возможность. Это, я считаю, что проект «Экопатруль» — это уникальная возможность совместить приятное с полезным. Потому что мы ездим в лес, собираем мусор, вывозим его, сортируем и круто проводим время на природе. Вот это вот я считаю, что ключевое решение, ключевая смысл нашего проекта. Ну и помимо прочего, конечно, «Экопатруль» еще приучает людей, то есть они видят, как мы ходим в поход, как мы думаем, как мы организуем все пространство в походе. И это учит человека туризму, в первую очередь, да, экотуризму. То есть быть экологичным по отношению к природе, ехать не просто так на природу. И вот, как вы сказали, забрать с собой больше, чем принесли. То есть это 100%. Еще вот я хотел сказать пару слов, что у нас есть определенный пакет подарков, комплект подарков, да, для участников «Экопатруля». Это эко-сумки, эко-мешочки и значки. И я сейчас пришел к тому, что я специально не выдаю всем людям весь пакет. Я говорю, вы подумайте, что для вас будет более актуально и то, чем вы будете пользоваться. Потому что значки, чтобы они у вас пылились там где-то на полках, я вам не дам. Вот, потому что если вы любите таскать значки на рюкзаке, берете. Если нет, не берите, пожалуйста. Совершенно верно. Вот. Да, это подход экологичный. И мысль какую-то еще хотела тебе дополнить. И еще Альберт вот начал говорить про сумочки, эко-мешочки. Одна из важных составляющих экотуризма – это поддержка местного населения, то есть вовлечение местного населения в процесс, и в том числе местных предпринимателей. И, например, чаще всего подарки, которые мы дарим ребятам. Наташа? Да, Лови. нужен еще нож. И администрацию. Да. Сейчас я скажу. И подарки, которые мы дарим ребятам, чаще всего заказаны у местных ребят. То есть даже мешочки, которые мы это дарим. Вообще это отдельная история, я о них рассказываю. То есть меня самого, что я не так люблю театр искусства, не так сильно к этому отношусь, не так близко к этому, да. Но наши камешочки маленькие, они обычно для подарков тратится куча денег для того, чтобы новые материалы и сделать из них подарки. Да. Наши камешочки сделаны
актерами театра драмы Архангельского из остатков театральных тканей. О, Да, интересно. да, и То есть старых это- костюмов, декораций, вот это, да. Вот, то есть Интересная они тема, да. сделали костюмы для спектакля, остались обрезочки, и они не пошли на свалку, они из них сделали мешочки для нас. Да. И я считаю, что это вообще Да, просто очень оригинально. круто. Да, у них называется эко-невидаль. Да-да. Ну, есть Да-да. наша вот эта поморская приставочка эко-невидаль и Эко-невидаль, эко да. у них, да, так Вот. классно инициатива. И потом будем прорабатывать вот подарки именно такие интересные. Потому что эко-сумки, сумки, они как бы все-таки новые сделаны, да, уже там магазином «Зеленая точка». Но часть там 10 или 15 из вторсырья. Но не все сразу, но я считаю, что вот проект «Эко-невидаль» это просто находка. Слушай, ну так, когда такая сумочка, это же целая история. Ты держишь, Да, представляешь, да. сколько она У была, них даже, сколько у них даже энергии, да? есть эко-сумки, эко-мешки, прям после определенного спектакля. Спектакль, да. Да, там спектакль называется, и такая же серия сумок и мешочков. Я ношу с собой кусочек Гамлета, да. Да, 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 да. Да. Так и есть. И поэтому вот я дарю не все, говорю, думайте, выбирайте. Я признаюсь, что вы не стесняйтесь, так скажем, сейчас отказаться, потому что у меня лично эти мешочки были мне подарены, год-полтора они лежали у меня в шкафу. Да. Пришло время, я начал этим пользоваться, и сейчас вам говорю. То есть я уверен, что это не все сразу, но постепенно. Я очень радуюсь, когда зимой мне пишут участники прошлогоднего эко-патруля, и такие типа, ребята, вот когда будете ли в следующем году, мы вот дома начали там разделять отходы, я такой, ничего себе. Да. Вот. Эффект есть, эффект А цепной я заметил, реакции, кстати, у вас конечно. по городу стоят контейнеры Да. для Да, для разных, ресайклинга, да. для перерабатываемого мусора. Да, да. Да. У нас Отлично. есть У нас пока еще в завод. городе нет, но Планируют. было бы очень Планируют. здорово. Планируют, да. У нас есть завод по переработке, но, как я всегда говорю, сортировка – это тоже часть переработки, это этап переработки. И у нас происходит так, что в бак собирают все вторсырье, есть определенный перечень, который собирается, он скидывается в один бак и идет на ленте досортировка. И уже завод перепродает закупщикам вторсырья. То есть непосредственно переработки пока что в Архангельской области нет. к сожалению. А сколько лет назад этот завод появился? Я сейчас точно не вспомню, но 12-15 лет назад. 12-15 лет. То есть эта возможность была, баков было сначала мало, сейчас их все больше. Вот сейчас с этого лета Северодвинск у нас подключается к процессу. И медленно, но верно мы идем, встаем на путь переработки. И проводим также и акции различные, молодежь, конечно, подхватывает, и многие пишут, там, у вас была акция «Бумага-мобиль», когда вы снова будете собирать макулатуру. И с одной стороны, они могут отнести макулатуру в бак, но людям хочется принести ее на акцию. Вот. То есть вот такие моменты есть. И мы создаем эти условия для ребят, стараемся. Короче говоря, хватит говорить, пойдемте мусор убирать. Да, действительно. Что о нем говорить? Вон Только нужно. морожку Пойдемте даем, морожку даем. на субботник. На субботник. Музыку ставим и идем. Да, давай музыку поставим. Давай музыку поставим. It's getting